Утро доброе. Доброе утро. Кофе уже попили, ребят. Вся часть уже высохла. Да? Да, но я еще хочу сверху, еще туда прям. Ну, что останется, будем смотреть. Высохла еще вчера вечером. Да. Быстро высыхает раствор. А сейчас так уже все. Ты не оторвешь, захочешь, не оторвешь. Тёма так зажегся уже. Все, едем за краской, будем кирпичи красить. Мне вчера написал знакомый один шутю, а что под этот цвет затонировать, под коричневый? Ну а чё бежевый, не ну, коричневый. ну тут есть все коричневый тоже. Ну вот под коричневый затонировать. Кирпич сам вообще такой красноватый. Краска должна хорошо взяться. Ненавязчиво так. И оно будет именно в гармонии, знаешь, ну именно цветов. В гармонии. Такие слова прям. Ну конечно. Что ты сегодня узнал? Расскажи, мы только что смеялись. Мы Комарова смотрели. Мы смотрели, в общем, про Китай, и там сказали, что тот человек, который вообще мастер... В любом деле идеальный мастер, да? Вин кунг-фу. Кунг-фу. Не. Да. Да? Да, дети подтверждают. Кунг-фу. А, так я кунг-фу повар и кунг-фу строитель. Да. Те, кто занимается ремонтами, я вас умоляю, не пишите мне комментарии. Не надо писать, не надо расстраивать Анну Сергеевну. Так хай пишут, что. Да? Да я Конечно. шучу, ребят. Опыта будешь читать, опыта набираться по комментариям. Тебе еще кухню делать. Так что как раз тут тут порепетируешь, а там сделаешь так, как напишут тебе. Я надеюсь, мы правильно отметили. А что там правильно, что там это, смотри, а так что ты... Сергей, Шо? та ну що так багато отміряла? Ну ти сказав, що... Так, подожди, ти ж там чуть-чуть приподнимешь. Да все нормально, Нормально? нормально, все. Беру тебя в подсобники. Будешь. Только чтобы ты еще и резала. А, Ціни конечно, вроде би не було. не-не-не-не-не. Бачите, як робить подсобниця моя, жалюзю держи. Ой, молодец. Ой, хорошо вырезала, ой, хорошо все зашло. Ой, не могу. Куплю тебе кофе сегодня, поедем за краской. Дача дорожает, ребят. Я вам говорю, что это тогда она стоила у меня 200 тысяч евро. Сейчас уже 230. А когда покрашу, то... То все 50. Да, накинем сверху. Короче, группа поддержки. Группа поддержки, да. Сейчас, короче, наводим порядок. Все, ребят, плитка положена. Здесь одна из плиток была треснутая. Самая верхняя. Ну, в принципе, кирпичик закрывает. Я ее все равно положил. Вид, конечно, ну, шикарный, да? Да, он вообще крутой. Мне нравится. Четко, все. Равномерно. А ну, жалюзю так, чуть-чуть, как мы делали. Ага. Все равномерненько, все красиво. Короче, осталось только зафуговать швы. И все. И закрасить кирпичик. Да? И в принципе готово. Сейчас сделаем уборочку. И скорее всего поедем с Сергеевной За краской. за краской, да. Ну, выглядит прям эпично. Подивимся. Да, классно, да? Нравится? Камин Честно. прям Честно, настоящий, нравится? Да. Якось так. Ну, у нас уже и на улице начинает темнеть, если честно. Я думал, будет намного быстрее. Вот эту сторону я очень быстро сделал. Ну тут подрезы ж были, Да, и та тут- плитка верхняя, ты с ней чуть помучился. Да. Ну ничего, в целом. Теперь Класс. смело можно даже что-то приготовить. Мы не будем бояться, что стены будут в пятнах. На весну мы уже здесь плинтуса будем прибивать, обновим стены. Ну, по-любому будем красить. Я, правда, не знаю еще в какой цвет. Но много писало нам людей, что холодный этот цвет. В белый, как бы тоже не хочется, но белый. Это как ни крути, это ж дача у нас, ребят. Ну, будем думать, можете писать. Уборка полным ходом. Да. Сбор пыли. Такая красота вообще. Мне самому нравится, честно. Но теперь, Тёма, не хватает того, что я хотела. Помнишь, я тебе говорила, как это называется? Как это на-
как это называется, я хотела, чтобы там красиво для красоты стояла. Для кочерги. Кочерга, и вот Ну там, тут какая кочерга? ну маленькая хотя бы вот тут вот, понял, поставить вот так. Ну маленькую, Так, чисто мини, у нас же тут все мини. щипцы специальные. Да, да, кочерыжные, да. Кочерыжные. Короче, ребят, ездили мы в магазин, мы не снимали. Были в моем любимом магазине 33 квадрата. Нема краски для кирпичей. Нема, да. Нема. Надо ехать в эпицентр, но он у нас очень далеко, потому что у нас самый большой город в Украине, это 100%. Это какой-то кровососик. Давай меня! Ты бачишь, новая кицка появилась? Новая Иди сюда. появилась. Иди сюда. Она не боится заходить в Иди дом. сюда. Так она. Ты бачишь, яка? Она чистая такая. Видно, или кто-то завез, Завез, либо, может может быть, быть. здесь у кого-то живет. Бо она прям и в дом идет такая хозяйка. Да? Да не бойтесь, все руки. Сейчас я им 2 тарелки. Я им пока возле дома дам. Тут у Аня вчера делала салат и кости Ага, куриные. И подождите. такие вот. Сейчас мы и каша Куда, гля, не с голов. боишься. Так. Куда ты гля вообще? Кися. Кися, Кися, не давай, наглій, давай, не давай. наглій. Ми ж не переручаємо тебе. Ось, Кися. Давайте. Троєм, ні? А це така вже у нас тут же. О, хто речить? Ця живе у нас, то вона така вже лініва, Да, стала та, трохи. і вона 2 рази вже їла. Та вона Костю хватила і Ага. речить. Так. Що ти на це? О, моя любимая, которая пришла новенькая, она вторая теперь моя любимая. Ой, Та ладно. Не, она Да? красивенькая, да. я покажу. Нравится, да? Да. Кися, на. Первое место это 3 цвета. Ось. Вторая это, которая... А ця двохцвітна, бач? Ага. У этой прям на губе, ты видела, да? Ні, не бачу. Приятного аппетита, девочки. Девочка. А у Сергеевны сегодня здесь, як это, день посудомойки, да? Посудомоечный день. Короче, все едят тут, да? Ой, красотка. Ну вона красива, ця кицька. Я думаю, це вона. Включається ночна скотиняка. Что, готовим салат. Аня приготовила вчера салат с того, что было. Ну как был? Ну был там окорочок там в холодильнике, колбасу не доели. Короче, решили мы этот салат повторить. Всерьез. Была одна только дилемма. Готовить с мивиной или с пекинки? Ну, с капустой. Угу. Решили все-таки повторить именно с пекинкой. Мы же на диете, правильно? Да, правильно. Ми на дієті. Мівіна вона дуже вредна, ну дуже вкусна. З мівіною ми приготуємо чуть-чуть попозже. Ближе к ночи. Ні, не ближе к ночі, ну в следующий раз. Да, я знаю. Так, все, м'ясо хай остиває, м'ясо ми розберемо. Чуть-чуть у нас ще є капелька копченої колбаски, чисто так для запаха. Ага. Для запаха копченого. Так, все, це я знімаю. Сьогодні готовлю я. Вчора готувала Сергіївна. Що? Так? Ти що? Отлично. Отлично, що його багато вже із-за капусти. Ти розумієш, що победила капуста, ребят? Не із-за дієти, не із-за того, що мівіна дуже вредна. З капустою буде його більше. Просто от це і победа, розумієте? Пів кастрюлі капусти. Можна, ось той, можна огурець порізати вже і все, і на тому Так у закончить. нас же буде і огурець, ребят. Це ж огурці, смотрите, по Таниному рецепту, огурчики. Смотрите, як я люблю таких зболтнуть. Мутнячок піднімається. Клас. Які вони класні. Сьогодні прочитав дуже-дуже такий приятний коментарій. Чесно, прям єлей на серце. Чи на душу, чи на серце. И на душу, и на сердце. Девочка какая-то пишет. Сразу, честно, меня аж, думаю, ну негатив. Ну пошел не хейт. Думаю, хейт пошел. Девочка пишет комментарий.
Сегодня открыла баночку огурцов по вашему рецепту. Я очень расстроена. Ну все, думаю, ну капец. Сердце, думаю, разбито. Блокирую, думаю, сразу сейчас. Читаю до конца. Я очень расстроена, что закрыла всего лишь 2 баночки на пробу. Очень мало. В этом году только по этому рецепту все закрываю. Да. Я прям почувствовал себя так, ну такая благодать, так приятно, что Елей, да. у нас самый лучший рецепт. Да. Понимаешь? Ну кому еще такие комментарии пишут? Честно, приятно. Если я найду, я этот комментарий... Ой, это уже что-то переборщил по толщине. Если я найду, я этот комментарий обязательно закреплю. Ну блин, ну так приятно вообще. Угу. І це по Таниному рецепту очень много писало людей. А це на огурчиках, где мы делали с горчицей. Они вкусные. Он как салат вообще такой. Так приятно. Так приятно. Потому что мы фуфло не толкаем на своем канале, ребят. Как некоторые. Не, ну и конечно же у всех возникнет вопрос. Тёма, где твоя фазенда? Ну где твоя фазенда? Ребят, там даже не смотрите, ничего не было. Но тут же лук, плантация. Вот. Это половинка, что осталась. Это уже магазинская. Пестициды, все дела. Так. Кастрюля, Тём. Опа. Тёма потерялся, ребят. Ты шо? Честно-то я с той плиткой так реально, ребят, соскучился за кухней. Я понял, что строительство это не мое. Все. Завязываю. Зелени много не бывает. Тем более у тех людей, которые на диете. Ну, пытаются быть, по крайней мере. Короче, тут наехали на меня. Говорят, тут это нельзя в салат. Надо оббирать, ребят. Я в шоке. Я бы съел И бы... там командуют, и Честно, тут командуют. я бы съел бы. Я бы и не заметил, что оно там есть. Не, ну да, это ж мы не помидоры консервируем. Да, кстати. Ой, Сергеевна, та ти балована, ти не знаєш вітаміни, сольку. Оце можна. Оце все можна. Це м'ягеньке, це м'ягеньке, це м'ягеньке. Це ми просто обламуємо. Це ми теж просто отриваємо. Ответственный момент. Режу свой урожай. Усё. Смотрите. Это мое личное. Вот тут росло. Самое вкусное. Ну мало. Дуже мало. Це ж, тільки хотіла Нет, сказати, тут цвета не хватает. не вираз би лук, Ну. цибуля б не виросла, то і салата б не було, понімаєш? Да, конечно. А це лук ж ми вирос, ну дивимося, куди є дівати? лук, ну куда, надо ж салат, надо ж мясо купить. Мгм. А дома так растет хорошо. Дома Ой, у нас дома, солнечная да. сторона у детей в спальне. И там лук растет вообще замечательно. Ну мы привезем сюда, покажем и сделаем вид, будто бы он вырос тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Красотища, да? Да. Все наоборот делаем. Обычно многие это мясо, сразу яйца, а потом это. Да какая разница? Зато оно будет вкуснее, чем здесь в другом месте. О, На таким пахнет насыщенным. летом именно, да, Так таким? хочу уже весну, А лето. ну, нихуя не. Клас. А ну, М. да? Це в окрошку, Ні-ні-ні, в окрошку. Аж слюнка потекла. Ой-ой-ой, летом надо робити окрошку. 150 рецептів у мене буде окрошки робити. У мене самі лучші рецепти окрошки. Потому що ми на нашому каналі фуфло не толкаємо, ребят. Бачите, мені навіть за огурці написали такий приятний коментарій. Да. І окрошка у мене буде сама вкусна. Та ми поняли вже. Люблю я колбасу. Смачно. Угу. Ну, в салате она дает именно свой вкус, свой запах. По крайней мере, Аня вчера так сделала.
и окорок, и колбаса. Угу. Вкусно дуже. Да. Соломкой режем. Чисто для запаха. Кастрюля у нас большая. Надо, щоб побільше було, щоб на дольше хватило. Всего, да, побольше. Я уже думаю, может кастрюлю взять этого с подутого холодца. Ти що, Тьом? Таймивины еще пару пачек туда засыпать. Лучший рецепт, ребят. Я знаю, что горчичный тоже божественный. Но если ты не пробовала, то пробуйте. Не 2 баночки сразу закрывать, а 20 как минимум. Это минимум. Ну, щоб ви розуміли, у нас уже немного осталось огурчиков. Вот этих вообще Да, практически нет. цих, да. Вот так открываю и аж, знаешь, я говорю, что эти огурцы даже в оливье жалко. Да. В любой салат жалко. Потому что они просто насколько крутые, насколько они вкусные, ребят, что просто можно кушать одни огурцы. Да. Вот даже не надо макароны варить. Просто открыл бутыль огурцов, и ты не заметил, как ты его впорол. Вот реально. Да. Мы вот такую банку бывало съедали за один день. Ну, вчетвером ми ж. Так Малые что там їдять. малые? Клас. А, Кисленький. Очень вкусно. Хлопец готовит есть, и он на еду не смотрит, а смотрит вот так и готовит. И у него так получается. Может и мне так Не, не надо. Не? Бо я могу пальчик порезать. Не только пальчик. Вот так он, знаешь? Вот так. Пальцы! Я смотрю на твои пальцы. Тёма! Пап, если что, если пальчик отрубишь, ты только не ложи их В салатик, да? куречику. Вот так. Тём, не надо. Получилось чи нет? Да получилось. И смотри, какой я профессионал. Да ну не надо больше так делать только. За ваше здоровье. И за ваше. Ой. Ой. Ой, яка вона смачна. Може вона отравлена. Будеш пробувати? Не. Я в Така салаті. хороша. Я вот такими кусочками мяса оставляю. Угу. Ну, вот так иногда, да, там. Как тебе больше хочется? Ну, ты как любишь? Да так. Или нормально. помельче? Не Ну, надо. щоб не каша була, правильно? Конечно. Оце, оце. Оп, і нема. Оп. Да, я когда обрезаю кости, честно скажу, ребят, я вот этот хрящик тоже съедаю. Я как собака. Ну це просто на кадр, ну стидно. Стидно. Ваня ще каже, кота остав, вона мені кожен раз це каже. Ну а что я могу сделать? Я люблю с детства. Короче, мы бригада. Мы с Сергеевной бригада, ребят. Вот не оставляет она мне в тяжелое время, видите? Помогает чистить яйца. Это точно. Я так ненавижу именно вот такие чистить. Значит, дуже свеже. Да. Це хорошо. Держи, кицюня. Еле выпросила тобі. А ну давай так. В смысле? Я даже шкуры не їв. Ти В смысле ти еле даже випросила? Не на Ань, всіх а косточках. чистого сердца. Обгриз не на всіх косточках. А да? чистого серця оставил. Ти що, прикалуєшся чи що? Оце наговарюєш? Що це буде? І кукуруза, і яйця, і капуста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мальчики. Это капець. Это капец. Я, короче, надуваю сегодня матрас наверху. Чтоб не взлететь, да? Чтобы взлетать и нормально взлетать. Обычно ты, когда делаешь салат, Мгм. я вымешиваю. Да. Что, будет сегодня наоборот? Не, уже от начала и до конца. Мы Да? в тебя верим. Не, мне по приколу, честно, ребят. Я люблю это делать.
Когда сам, да, оно якось... А когда вот так кто-то рядом, полялякать, оце, посмеяться, ну а чё нет? Послушать, як я плохий, объедаю котов. Так. Ну и Олес, 67%. Можно было б и свой сделать, но... Ой, нема сил. Нема помощи, понимаете, не от кого. Не, брешу, яйца почистила. Бо это был бы в натуре кидок века. Ой, не видавлювайся. Чи думаєш нормально, да, буде? Та така Весь. масяра, ти що? Серйозно, як на Новий год. И вот так аккуратненько, вот так аккуратненько. И диетически тут же ж у нас и капуста, и зелень, І все. и кукуруза. І все, по дієті Да, и кукуруза, что это все, и кукуруза, и зелень тут, и петрушка, и укроп. Так. Ну, так что если взять по отдельности, тут и огурец диетический, соленый тем более. І куриця варена. Да, вареная. Так что это всё- все перебивает майонез. Оно перебивает просто. Майонез в такой среде теряет просто свои свойства. Ну, всерьез. Нет, ну я тебе Ты правду лучший говорю. диетолог страны. Ну оно слушай. перебивает. Тут все ингредиенты диетические. Ну не может, тут 7 ингредиентов, к примеру, или 8. Ну, Чтоб один их всех победил. Но не может же ж быть. Приехали домой, я так и говорю, Ланя, давай завтра приедем днем. А ничего Приехали. не изменилось. Честно, прям как чуйка была. По дороге купили еще 2 гирлянды, одну 3-метровую, вторую 10-метровую, вот эти, которые от батарейки. Детям сейчас сделал на батарейке, вот так прям и на кровать туда вывел. Но вам нормально тут? хоть? Да. Светло? Да. Ноутбук работает, все работает, уже жить можно, да? То, конечно. Да, так а мы же уроки тогда будем делать. И тут сверчок такой. Трик-трик-трик-трик. Короче, здесь малым сделали. Но мы же, как всегда, с этим фонариком, благодаря Польше. У нас есть такой фонарь. Ну и 10-метровую надо тут уже растянуть. И от пауэрбанка. И, как говорится, ребят, электрик и его жена, часть вторая, да? Часть вторая продолжается. У меня тут десь есть дежурный ножик. А ну, Ань, поснимаешь? В тумбочках. Це именно когда отключили свет, ребят, вот это надо, Аня Сирения, у нее, вот видите, туда можно по секрету залезть, там куча разных тканей. И тут все в тканях, и это когда нема света, вот это надо этим заниматься. Ну, кстати, там уже, не, ну тоже все разряжать не надо, да? конечно. Ну, сегодня можно. Пока этот, у нас тут электрические дела, то сегодня можно. Аня, я забыл, в красный, белый. А там был белый и голубой. Значит, белый минус, а красный плюс. Ну, я бы так сделала. Сейчас будем пробовать. Юля, прищепка, дивись, як це ділається. Ти бач, дивись. прищепка пише Сергіївні. Зроби Аня, як мені. там сделай. Юля. Дивись. Лайфхак. Ми так напроти цієї алкашки стоїмо. Ну, алкогольних оцих напоїв, щоб ще... Щоб всі бачили, що вони стоять, Ні, да? я не за це, щоб це Та я не знаю. було рекламою. Бо ну, ми не рекламуємо такі продукти. Дай чимось накрию, якесь одіяло. Та нема у мене нічого, кофту дати. Я ось щось накрию. Якесь одіяло, каже. Щоб воно було олімпійка. Все, і нема реклами. А що, за рекламу ж треба платити. А ж вони не платять за рекламу. Та я шучу, ребят. Так. А що ти вже встромив? Підключи потім, чи що ти? Кого підключи? Не кричи, ти, во-первых, мене вже іспугала, що ти встромив. Сергіївна, блядь. Так, дай я подивлюсь, включена чи виключена. Просто подивлюсь. Ну, не написано. Тю. Странні. Плюс, це що ти казала? плюс? Красний, я думаю, що плюс. Ну, Чи я теж розовий, так чи думаю. красний. Подожди. А може це слабий павербанк? Та Ну. здрасте. Не може такого бути.
А ну, сейчас клацнешь. Клацай. А. Ні. Фу. Ну, если він не буде работать, то нафіга я купив цю гірлянду? О, он не вытягивает, значит, этот Да. пауэрбанк. Да. Красный плюс, А ну, сейчас белый минус. ставишь. Давай, Ага. я вот так этот вытягиваю. Угу. Сейчас. Ты держишь? Да, да, я держу. О, все, не И горить. включи пауэрбанк. Ага. А Так ну, я а ну, выключу нажми. его. Я ж фонарь выключу Да? просто. А, ну, а теперь всунь. Не, О, загорелось. вот я тебе говорю. Фонарик горел, и оно не хотело выдавать. А ну, сейчас включи фонарик. То есть, когда фонарь горит, оно типа не хватает, может. О, Не. все. Вот так и поярче, да? Угу. И тоже, бачишь, получается, и освещение не 12-вольтовое, как все привыкли, а Мгм. 5-вольтовое. Смотри, какая работа, ребят. Ну це дуже дорого стоїть, но можна заказувати. Я делаю это переробка, вона дуже тяжела, це така технічна робота. В туалете папа сделал детектор движения. Видите? Вы заходите, оно будет само включаться. Вы вышли, он сам потух. Окей. Классно? Да? Конечно, классно. Но тут лучше, да, в комнате, чем у вас в спальне? Да. Ну, поярче. Ну да, у вас же комната больше, ей надо А там больше сейчас свет ответа. раз и потухнет в туалете, поняли? Смотри, там свет потух. А ну, аккуратненько открывайте двери. Там. Медленно. Медленно, да. А ну, заходи прям туда. Ля-ля-ля-ля. Заходи. А ну. О, А, класс. Да. Да. Загорелся свет. Все, уже телефоны брать не надо. Молодцы. фонарики. Тут Тёма прицепил ту, что мы в АТБ покупали. Я хотела сразу тут внизу, чтобы заходишь, клоц, а потом говорю, все равно по инерции ты свет тут подключаешь. Да, нема света, приехали. вниз. А ну, выключи. Цей? Да. Оп, Оп. ку-ку. Мгм. Зато я говорю, Тёма, вешай сюда, говорю, смотри, я и расчесаться хоть смогу. В общем, ребят, наши наблюдения с Анной Сергеевной. Сейчас я вытяну батарейку. Короче, у нас, ну электрики, понимаете, ну электрики. Не, ну просто я понимаю, что может быть действительно кто-то тоже будет делать. И что хочу сказать, ребят, 10-метровая нормально горит, все четко, ничего не плавится. Только что так само через USB хотел подключить детям, беда страшная. Короче, перегорело 2 светодиода, вот тут 2. Они начали прям дыметь. Все, я включил батарейки, пусть думаю, боже мой, хай робы хотя бы на батарейках. Кстати, батарейки уже подсели, потому что уже где-то часа 2, это 100%. Да. Потом, я ж думаю, боже мой, почему же оно перегорело? Все. Ну хотя на даче же оно нормально 10-метровое. Мы на даче тоже 3-метровое от USB Да. не запитывали. Получается какая ситуация, ребят. Вот что такой шильдик есть на 10-метровый. Видите? 4,5В написано. Может быть и не видно, но я вам говорю, как оно написано. Потом беру батарейку. На батарейке 1,5В. Итого 3 батарейки, что там, что тут. 3 батарейки это 4,5В. Да. Powerbank выдает 5. Но наши наблюдения, мы когда включали от 3 батареек десятку и 3-метровую, 3-метровая горит в 2 раза ярче, чем десятка. Да. Итого, вывод какой? Десятка не перегорает, светодиоды не горят. Из-за того, что 10 метров ей хватает, потому что ей даже на 4,5 По она всему тут, периметру этому, по всей длине оно что расформировывается. 4,5 ей как бы маловато, если она 3-метровая ярче светит, а 3 батарейки и тут и там. Так что если такую манипуляцию делать, то только 10 метров. Если будет короче, делать нет смысла, потому что вы просто испортите, а сейчас это удовольствие очень дорого стоит.